то есть я точнее я скажем так не сильно часто с ним общался за последние четыре года там, раз пять шесть больше на официальных мероприятиях личные беседы имел раза два три mm -hmm. но я не считаю что это человек который дал бы мог дать команду на убийство людей. то есть он всегда старался действовать по закону в рамках закона как он его понимал mm -hmm. но если то есть он всегда старался выполнять ну, что касается его лично, чтобы буква закона была соблюдена. Бумаги были подписаны, подписи стояли в нужных местах. Uh -huh. То есть он об этом заботился. Uh -huh. я не понимаю, вдруг, чего вдруг он в какой-то день 20 февраля, или 19 февраля, или 18 вдруг решил перечеркнуть всю свою прошлую жизнь и вдруг удариться в такое вот историю, как массовое убийство людей. Uh -huh. Я, не, я вот я в это не uh -huh. Честно скажу, ну, на 95% я в это не 5% я оставляю на какие-то